Добрый вечер. В прямом эфире информационный выпуск сегодня. В студии Ольга Цхавребова. И вот главные темы к этому часу. Поправки в госбюджет, а также изменения в закон о бюджете социального фонда. Репортаж с сессии парламента. Работы идут полным ходом. На улице Осетинской появится новое освещение. Уникальная хореография. Госансамбль «Симт» представит на суд зрителей «Зилгакафт». Поправки в госбюджет на этот год, а также изменения в закон об актах гражданского состояния. Сегодня состоялась сессия парламента. Народные избранники также назначили новых членов Совета директоров Национального банка Южной Осетии. Все подробности в репортаже Зарины Кочиевой. Парламент Южной Осетии одобрил изменения в закон об актах гражданского состояния. Законопроект определяет порядок изъятия из обращения паспортов граждан Российской Федерации, умерших на территории Южной Осетии, наряду с паспортами граждан Республики Южная Осетия. Основанием послужила нота посольства Российской Федерации, которая обратилась в администрацию президента, о том, чтобы отрегулировать взаимодействие органов государственной власти соответствующих Республики Южная Осетия с посольством Республики Южная Осетия по вопросу изъятия паспортов граждан Российской Федерации, умерших на территории Республики Южная Осетия. Такой порядок был определен данным законопроектом. Поправки внесены в бюджет республики на 2025 год. В частности, они обусловлены необходимостью совершенствования системы оплаты труда. Проект поступил в правительство, был разослан всем депутатам, все ознакомлены. Никаких замечаний в комитет по данному законопроекту не поступало. Депутаты парламента внесли изменения в закон о бюджете социального фонда республики на 2025 год. Документ разработан в целях обеспечения устойчивости выплат и исполнения государством взятых на себя обязательств. Глава законодательного органа Алам Маргиев подчеркнул, что изменения позволят обеспечить своевременность пенсионных выплат. Нами был задан вопрос о том, хватит ли этих средств для того, чтобы вовремя выплачивать пенсию нашим пенсионерам до конца года, включительно январь, на что был дан ответ, что да, еще предполагается рост количества пенсионеров порядка на 70 человек, и было сказано, что это все учтено, проблем с выплатой пенсии не будет. И сегодня же парламент назначил новых членов Совета директоров Национального банка Южной Осетии. В разделе «Разные» народные избранники обсудили социально значимые вопросы. Зарина Кочиева, Айда Кочиева, информационный выпуск сегодня. Лениногорский район активно пользуется новой сельхозтехникой. Республика приобрела ее на кредитные средства, которые предоставил Национальный банк Южной Осетии. Благодаря ей темпы работ в районе существенно возросли. Это позволяет значительно увеличить площадь обрабатываемых земель. Подробности в репортаже Анжелы Кокоевой. Сулико Зозеров, фермер из села Урчусан, отмечает, что новая техника значительно облегчила осеннюю обработку его участка. Оценить работу новых машин на месте прибыл премьер-министр Константин Джусоев. Поставка новой сельхозтехники осуществлена в рамках программы по обновлению материально-технической базы аграрного сектора. Кредит на покупку был предоставлен по поручению президента республики Алана Гаглуева. Местные фермеры подчеркивают, что теперь им не придется ждать своей очереди на технику, что позволит вовремя обрабатывать свои земли. Они выразили благодарность руководству республики за поддержку, которая очень важна для сельского населения, чья основная деятельность связана с земледелием. Для внутреннего потребления.
Глава правительства заверил, что государство продолжит оказывать всестороннюю помощь развитию сельскохозяйственного сектора. Конечно, нахидги, что гарантии, что фотото, умегаска, конечно, сон хусканжиста. На новую программу заложенную развитие сельского хозяйства. Конечно, естественно, кома усурдорам, филдер, хоздар, именно кавун хажараду. Башарам мубира, меня винам кутуда мукнет. Зардарой, пока сюда бедерта хумканенш кусин шодам. Мохордги, что хуска, меня вахтанг Борисович, нашарам бира. Регизующий наш куздорынч адамма техника дарвачаган филдер канистан сельхозтехника. Накухнах на фодота куда буду ёфта. Министр сельского хозяйства Вахтанг Мамитов уточнил, что помимо трактора району были переданы пресс-подборщик, косилка и 2 плуга. Аграрии выразили признательность за оказанную поддержку, отметив, что дефицит техники негативно сказывался на темпах работ во время посевной и уборочной кампании, а своевременное выполнение всех необходимых работ – залог богатого урожая. Ну, техника растом, мне охота гнуть кусы, тенгравзе кусы, узник стам хитсодер дигей. Нужен мис пресс-подборщик, плуг, косилка, будун ратту бнаерен. Размерно мис, сами необходимые автай захкостан, кау хазарадцем баламат сакаве цалтехсен судунен, некух фараг дар кутти. Рай гундстам. نوجه در ما نفس دتنس فعل در دام سکنسته فخوز در کنسته مواد نوجه واتسجن رجوت درزستم. Механизатор Хвича Габеев подчеркнул, что министерство уделяет им должное внимание, что является важным фактором. Адам дар кфилинс нук техника, ватсенх сызгон дар вайерен, нас трактор кфитуй. Уже ам нана нахима. Ю 10 гектар филдер охам захбакус той каци сал дراز куст навет. Очи дерен калире бакус фиде бункер матарашум техника неметана гзалзе. На уже зердер, уже ал кема интерес. Азимисев 24 азай обун филдеру на 57 гектаров. Уир местна на Ленинговский район, на Вичусна. Уир ма куске кенциндер. Касен сам ходуна Борисович. Тем более именно наши программу магазинов поддержка. По словам главы Ленингорской районной администрации Муртаза Валиева, в районе имеется более 5000 гектаров земли, пригодной для обработки, но под посевы используется примерно 1200 гектаров. В завершении встречи премьер-министр поручил Министерству сельского хозяйства проанализировать проблемы, с которыми сталкиваются фермеры, и предоставить предложения по их решению. Яна Плиева, Анжела Кукоева, Аида Кочиева, Давид Туаев, Оксана Таттаева. Информационный выпуск сегодня. Шаг во взрослую жизнь. Сегодня в ЙОГУ состоялось посвящение в студенты. Старшекурсники напутствовали тех, кто только делает первые шаги в студенчестве. Поздравили виновников торжества и преподавателей. Ректор вуза Вадим Тедеев вручил ребятам студенческие билеты. А творческие коллективы порадовали собравшихся концертной программой. Репортаж Стеллы Бязровой. В Юго-Осетинском государственном университете прошло традиционное красочное событие – посвящение в студенты. В актовом зале вуза собрались первокурсники, профессорско-преподавательский состав и студенты старших курсов. Для виновников торжества подготовили яркую концертную программу, участниками которой стали творческие коллективы университета, а также 4-й военной базы. Танцы, музыка, шуточные выступления, неожиданные сценические номера создали настоящую атмосферу праздника. Невероятное, непостижимое, это лучшие слова на земле.
Первокурсники традиционно произнесли символичную клятву студента. Обещали достойно представлять свой университет и стремиться к развитию не только в учебе, но и во всех сферах общественной жизни. Вступая в ряды студентов Юго-Осетинского государственного университета, торжественно клянусь приложить все свои усилия и умения, чтобы стать профессионалом в выбранной области знаний. Торжественно обещаю не жалеть сил и времени на постижение наук. Главным виновником торжества студенческие билеты вручил ректор Юго-Осетинского государственного университета Вадим Тедеев. Он пожелал первокурсникам успеха, вдохновения и смелости в освоении новых знаний. Выражаю вам свою благодарность, что сегодня мы все вместе чествуем наших студентов, первокурсников. Обращаясь к вам, уважаемые первокурсники, хочу вам пожелать успехов в учебе, войти в нашу семью студентов, сотрудников, семью университетскую и, самое главное, радовать нас показателями не только в учебе, но чтобы мы видели общее развитие. А для этого у нас есть все возможности. Вадим Тедеев также рассказал о деятельности университета, отметив достигнутые успехи и обозначив перспективные направления. Он подчеркнул, что многое удалось реализовать благодаря слаженной работе коллектива, но впереди еще немало задач. В завершении выступления Вадим Тедеев выразил благодарность президенту Южной Осетии Алану Гаглоеву за постоянную поддержку и содействие в реализации всех инициатив университета. Хочу поблагодарить всех присутствующих и особо отметить роль президента республики в жизни университета. Мы видели кадры, где показано, что мы начинаем масштабное строительство, создаем ботанический сад в селении Гроз. Кому-то это может кажется такой вот мелочью, но дело в том, что каждое уважающее себя государство должно иметь ботанический сад. Еще и музей флоры. Это огромный такой уже труд сегодня. Наши ребята с площадки там работают во главе с Эдуардом Васильевичем, проректором по АХЧ. И дело в том, что здесь нам оказывают огромную поддержку и президент республики Алан Эдуардович, и Никитский ботанический сад во главе с академиком РАН Юрием Владимировичем Плугатаревым. То есть у нас много друзей. От имени президента прозвучали теплые слова поздравлений. Их собравшимся передал советник президента, который зачитал официальное поздравительное обращение. В нем глава государства выразил уверенность в том, что молодежь станет достойным продолжателем лучших традиций республики. Пожелал студентам успехов в учебе, новых достижений, крепкой веры в собственные силы. Помните, что учеба – это получение знаний, формирование личности, развитие критического мышления и приобретение навыков, необходимых для успешной карьеры и полноценной жизни. Не бойтесь задавать вопросы. Активно участвуйте в научной и общественной жизни университета. Стремитесь к новым знаниям и достижениям. В этот торжественный день хочу пожелать вам крепкого здоровья, успехов в учебе, настойчивости в достижении целей и верных друзей. Пусть годы, проведенные в университете, станут для вас яркими и незабываемыми. Теплые слова пожеланий студентам передал и посол Российской Федерации в Южной Осетии Марат Кулахметов. Продолжился праздник концертной программой. Так новое поколение студентов официально вступило в студенческую жизнь. Стелла Бязарова, Азамат Кудзиев, Фатима Гумаритова. Информационный выпуск сегодня. На одной из Цхинвальских улиц на Осетинской идут работы по замене старого освещения на новое. Одновременно работают 3 бригады. Жителям осталось потерпеть совсем немного, и улицу в темное время суток будет не узнать. Она станет по-настоящему освещенной. Ведь новые светильники будут гораздо ярче старых. Наш корреспондент Агунда Губозова продолжит тему. На улице Осетинской активными темпами идет установка нового уличного освещения. На смену старым, давно изжившим себя фонарям пришли современные энергоэффективные светильники. Работы начались вчера. Их выполняют специалисты государственного унитарного предприятия «Ердизайн» при администрации города Цхинвал совместно с сотрудниками ГЭС. На Осетинской улице параллельно трудятся порядка 3 бригад, чтобы процесс шел быстрее и эффективнее. Это позволит в кратчайшие сроки завершить все работы и обеспечить жителей района современным освещением. Осетинский квест пойдет домазнун, джебира ивинактайс, бира ивинакта, мауша кодемаршидыстам, шамайджер табрига дослам канам, штаруэнгу,
Карум мейвам дуа форстар комароивам зарат роколам зарун бурухсата кадуна дестамаца нук качественный рухстар роивам иолдар полностью осетинский юнг. Проблема отсутствия освещения приносила большие неудобства жителям улицы. По словам Лидии Захаровой, светильники вышли из строя относительно недавно, и жители незамедлительно обратились в городскую администрацию. Новые светодиодные светильники обладают целым рядом преимуществ. Они потребляют значительно меньше электроэнергии, что позволяет экономить средства. При этом световой поток ярче и равномернее, что повышает безопасность на дорогах в вечернее время для пешеходов. Срок службы таких светильников исчисляется годами. Помимо улицы Осетинская, новое освещение установили и на ряде других улиц столицы. Соростом шолдарвенг, уставвенг полностью фестам, коблювенг полностью фестам, мана васо бойва фестам, куса мола привокзальный круга райфтам им маджмидама, мана дубовирушердам кашисма бомердам, кусам. Советский венгазарат таройстом маджнукта бакуттом худун тахчендарухсканенч нукта. Как отмечает Алан Габараев, эта работа – часть масштабной программы по обновлению систем освещения. В планах администрации продолжить замену устаревшего оборудования и на других центральных улицах. Дортаг монафанде Октябрьскингдар полностью райвен. Удиновен кашу мана университета шур исар мастариу форс. Рухсуже. Мама фанде ин нардиги дарже дуа форста рухсата сорозун. Каднен ашяз вияз бонте соват. Мама мофта фанде нуджсталин унгелдар дуа форстар сорозан ма исак унгелдар дуа форстар. Удунандар мен самотегал тастешатта кушчета кцари боркан яфтама аума гаската кушчестам уше дуа форстадар кушчестам. Глава администрации города Схинвал обратился к населению с просьбой проявить терпение. Он заверил, что на всех улицах города поочередно появится современное освещение. Мен алгурата эфирвачстам стейтахизам московский микрорайон, северный, солнечный. Стейтахичстам придама территория там бом дар мидагай, инна бом дар ну кам дар итаг рухсата насуже частный сектор тейларца роевчстам. Фодоттаненис шамайца ивам, маца роевчстам толрастача. Установка светодиодных фонарей является значительным шагом в создании комфортной городской среды. Реализация этой инициативы является приоритетной задачей для городской администрации. Агунда Губозова, Альдина Чехоева, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня. Осенью жители частных домов любят сжигать листву, а порой и мусор на своих приусадебных участках. Казалось бы, безобидное занятие, но нет. Врачи бьют тревогу. Горящие свалки выделяют в воздух огромное количество отравленных веществ. Как следствие, аллергия может начаться даже у тех, кто до этого момента не знал такого слова. Значительно ухудшается самочувствие людей, страдающих астмой и другими хроническими заболеваниями. Репортаж Агунды Губозовой. Ежегодно весной и осенью столица республики погружается в туман. Жители сжигают опавшие листья, сухостой и мусор, не подозревая о серьезных последствиях. Вместе с вроде бы безобидным дымом в воздух попадает целая таблица Менделеева. Масаласынқа, масакалынқа, горатетті, иску. Адам тариғадысты, гецілді, сывалатты. Қаражи бомбарама, дай мана ю гораты шарам, ю мастам, мана куди ухажар бину, тофта. Мена қау сужинам. Ома да схактылдар, ақуды канай, фаздак схактам дар шавы. Листья, как губка, впитывают всю грязь из атмосферы за лето, тяжелые металлы, канцерогены от выхлопных газов. При сжигании это все не исчезает, а высвобождается. Это усугубляет самочувствие горожан и обостряет хронические заболевания, в первую очередь у людей, страдающих астмой. По словам аллергологов, в осенний период фиксируется всплеск обращений с обострениями бронхиальной астмы, хронических бронхитов. Чаще всего симптоматика бывает со стороны бронхолегочной системы. Это касается в первую
первую очередь пациентов, у которых заболевания бронхолегочной системы. Это в первую очередь бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких. Ну и во вторую очередь это пациенты, которые страдают сердечно-сосудистой патологией, ну и пациенты с онкологией. К сожалению, пациенты данных патологических изменений у нас в городе в достаточном количестве. Поэтому и обращаемость тоже высокая с этими нозологиями. Аллерголог настоятельно просит жителей не сжигать листья, так как это способствует выбросу в атмосферу множества вредных веществ, которые могут спровоцировать першение в горле и кашель, подчеркнула она. При сжигании листвы выделяется в огромном количестве оксид азота, различные канцерогены, углекислый газ. Они действуют таким образом, что препятствуют поступлению кислорода к тканям в организме, и, соответственно, нет кислорода, плохое кровоснабжение тканей, и это может проявляться в виде таких симптомов, как недомогание, общая астенизация, головокружение. Как отметила Марина Маргит, загрязненный воздух и наличие в нем химических веществ могут стать катализаторами различных кожных заболеваний. Длительное воздействие токсичных веществ приводит к ухудшению состояния кожи, появлению аллергических реакций, экзем и воспалительных процессов в организме. Маргита также подчеркнула, что сжигание листвы наносит больший вред здоровью, чем употребление никотина. Все мы знаем о вреде курения, как это плохо, да, и активное курение, и пассивное очень сильно вредит бронхолегочной системе, но мало кто знает, что на самом деле запах гари, запах резкий от сжигаемых листьев, он намного вреднее, и риски от него превышают риски от курения в 3,5 раза. Сжигание листвы представляет не только угрозу для здоровья, но и влечет за собой административную ответственность. Найганан город изобрет сахтарта мусор сужен частный домовладение корпуса шара независимо. И в административные наказания, конечно, подвергаться конкретно административной штрафой. Кодекс об административном правонарушении, статья 20.4. Штрафу от 5000 до 15 000. То есть весомый штрафу от аймака. Отказавшись от опасной традиции, мы сделаем вклад не только в свое здоровье, но и в чистое небо, а значит и сохранение экологии. Ведь по-настоящему навести порядок значит убрать, а не сжечь. Агунда Губозова, Рауль Кочев. Информационный выпуск сегодня. Динамичный танец, который передает темперамент горцев. Госансамбль песни и танца «Симт» готовится показать в этом месяце новую постановку. Танец «Зилгакафт» содержит уникальные элементы традиционной осетинской хореографии. На предстоящем концерте новую песню представит и хор ансамбля. Обо всем по порядку в сюжете Эльвиры Тибиловой. Государственный ансамбль песни и танца Южной Осетии «Симт» имени Бориса Галаева подготовил для поклонников своего творчества новую хореографическую постановку «Зилгакафт». Премьера танца состоится на сцене Государственного драматического театра имени Кустахи Тагурова 20 ноября. Новую песню представит и хор ансамбля. Песня «Цулай Зарак» была восстановлена из архивов. Сейчас коллектив проводит усиленные репетиции к предстоящему концерту. Ансамбль хишаттакана равдисим на кофт хойна зилгакофт ама восстановлен зораг монамис ноджа хоран кашозоржст цулай зораг قام كسام أودما أنصم لخي جبخ شتى كان فند شماي نخي زريتيل تانتو سازار بتبورخ كانوا أما زارديا جوا خوينا на концерт на тобуфти. Коллектив «Симда» при каждом выступлении радует своих зрителей, каждый раз поднимая ранее установленную планку, демонстрируя красоту национальной хореографии и танца. Постановщиком новой танцевальной композиции является художественный руководитель ансамбля Сергей Кочев. Прогейна фендадис ошковцверен, бунаган бошедестам, дестаган бошедестам, систем истории. Я общий видагис, ошаковтандар, ма ирунахтаутай, чабах, баркочен ирун элементтай, ост, ма штырковтродис, ивандас минут шавенаканай.
«Зилга-Кав» станет самой продолжительной постановкой с уникальными элементами танцевальной композиции в репертуаре ансамбля. Балетмейстер-хореограф Сергей Кочев отметил, что идея постановки масштабного танца вынашивалась им давно. Между разработкой танца и ее реализацией прошло 4 года. Еще 5 месяцев заняла постановка. В новом танце отражены основные элементы национальной осетинской хореографии. При этом танец динамичен и передает темперамент горцев. Помощником Кочева в постановке женских танцевальных образов выступила балетмейстер и прима-танцовщица Симда Жанна Санакоева. Koftar, Zortar, Birer Fakostan, Birer Fafedavon Kutun, Zdar Machadag, Manami Machikusudun. افتادر مبوم زخم یا اورد کستل شپروز دروشدیس. ویتخم شمای آرستر شدیس آش کافت شدارید تگه کافتیز شدارید ترجه زارتر ما موسیقی داریس ایول در ستمبر کتون تنگ بیرار استگ فنایدر نفکوتم از در من میمچی کوسودون ایدر بیدته ما سیستم مال بناک بخستم جبخ اما گسکا نکشت زرتم فشاجنیس. Останавливаться на достигнутом СИМТ не собирается. В разработке у руководства ансамбля еще 2 танцевальные постановки – осетинская «Эрестекав» и русская «Калинка». Каждое выступление коллектива проходит с аншлагом. Зрители оставляют восторженные отзывы и ждут с нетерпением новых выступлений. В программу нового концерта также войдут 20 номеров из репертуара ансамбля – танцы, песни и музыкальные номера, ставшие их визитной карточкой, а также танцы и песни народов Кавказа. Эльвира Тибилова, Рустаев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. А сейчас узнаем прогноз погоды на завтра. В республике ожидается переменная облачность. Во всех районах пройдет дождь. В Знаурском районе днем плюс 15, ночью плюс 6. В Идзауском районе днем 13 градусов тепла, ночью 8. В городе Квайса днем плюс 11, ночью плюс 7. В Ленигорском районе днем плюс 14, ночью плюс 8. В столице республики в Цхинвале днем 15 градусов тепла, ночью 8. На этом наша программа подошла к концу. Напомню, мы работали в прямом эфире. Я благодарю вас за внимание и прощаюсь с вами. До свидания.